он жизнь-то толком не узнал. Он в ней едва лишь шиперился. В июне свадьбу он сыграл. А сын у мертвого родился. Он и писать едва успел. Одно письмо супруге с фронта, но со стены на нас смотрел всегда, после любых ремонтов. Он форму не успел обмять для снимка, мешковато слишком. Так странно дедом называть его, совсем еще мальчишку. Он слишком юн был для того, чтобы героем притворяться. Я старше деда своего, а мне всего лишь 19.